结果我老婆带回来了。一四个人嘞，就是婚呀，婚呀，我跟你讲嘞。Так, братаны, хорошие мои братаны, я всю жизнь свою прожил, и видите, как я прожил. Никто и в государство все провалило, нахуй, и все мы все провалили. А мы-то здесь в чем виноваты? Все где-то дети все это виноваты, блядь, да? Да почему, нахуй? Почему? Насколько я уже вашу историю туда пошла, я сказал, блядь. Я сказал. Не дай бог, кто-то кого-то обидит, блядь, зашибу, зашибу, я сказал, мне не трудно туда подойти и подъехать, я пешком дойду, блядь, пешком, пешком, нормально, пойдешь? Потяну, не вопрос, нормально, покушаю за стол. Поем, блядь! Вот газетку я читаю, а хули мне за столько не кушать? А хоть мне не гулять-то, а? Мужики, а мужики? Чё мне не гулять, что ли, блядь? Поебочина мне это нахуй не нужна! За родину! Да! За родину! Они мне, блядь, говорят, шнырку снимай, блядь. Я говорю, хуй соси, говори, блядь. Я Егорка, блядь. А-а-а. Как жить-то, блядь, а? Как жить-то, блядь? Бабки. Хуи мои, а не бабки, блядь. Эй-ю-ю-ю, блядь. Печка где, блядь? Еда раз. А прикинь, я приехал, блядь. Тут вообще пиздец хуйня была. Если б я бы не приехал, то бы пиздец бы было, нахуй. Вот я, блядь, как я тебе скажу, пожалуйста. Вчера забухал, сегодня забухал. И чё мне делать-то? Чё мне делать-то, блядь? Умирать, что ли, блядь? Я пешком, сука, дойду. У меня работа. Я не могу просто так сидеть. И работать надо, блядь. Это тоже не пиздец. Мочи, мой Егор. Удаление от мазовости. Егор, мочи, нахуй. Ты петух ебаный бывший. Обида ебаная.